разбойник на рыбалке. Немножко поклевала камбала до нового. Сейчас вышел отдохнуть, погулять. Немножко рыбы. И погуляю по пляжику. По шикарному. Вода выпала вообще сильно-сильно. Вот так сегодня ловится чуть-чуть. Балки. Корюха нет.
любишь кататься, люби лодку катать. А если честно, вода что-то медленно прибывает, домой уже хочется. И рыба вроде половилась. Поэтому не удержался, когда прибудет. Тащу вот так. Народ он весь стоит, ждет, когда вода прибудет.